Друзья, с вами как всегда я, мистер Барли. Да, сегодня мы будем играть игру Проститутки. Да, в эту вот игру название можете сами прочитать. И простите, то, что долго не было видео, потому что все эти дни я был на соревнованиях, так что не судите. Ну, погнали пока играть. Я буду в эту игру играть. Я ее скачал только сегодня. Так, сейчас выберу. Вот это. Да, вот это. И погнали. Ой, извините, реклама. Так, рекорд у меня 163. Погнали. Так. Это сейчас. Ты научишься, с тобой дёшка унитаз чистить. Так. После себя. Слышь? Так. Пегасова, на. Спартакс. Ёпаки. Так, так. Друзья, это на вид вам выглядит очень легко, просто управлять человечком и бьете других. На самом деле это довольно трудно. Вот сами попробуйте. Очень трудно. Они тебя, видите, сверху падают. Так что это нелегко, как вы думаете. Так, подождем. Ой, ёлки-палки. Ну всё, да. Ай, ёлки-палки. Спарта. Я улетел, просто-напросто улетел. Тупо улетел. Так, сюда. Сюда. Нет, бык улетел с дороги. Так, ну у меня пока 52. Отстань. Все. Прекрасно. Ай. Нет. Так, прощай. Ой, ёлки-палки. Спасите! Так, всех я вымечу с одного удара. Yes, это трудно. Я летаю. Это... На... Капец. На меня щитом напали. Ай, блин. Бык здоровый.
Так. Ну ладно. Надоела реклама. Сейчас я оружие поменяю. Так, это сюда. Оружка. Какое у меня оружие? Можешь... Кирку из Майнкрафта, а? Ну, я не знаю, что выбрать. Кроме как кирки. Еще вот эти мечи можно. Ну, я попробую с киркой. Я играла, он там динамит искал, и т.д. и т.д. Майнкрафт! Майнкрафт, прощай. Стикмана, привет. Ёлки-палки. Вот так вот. Кстати, советую вам канал А4. Влада 4, да. Это он самый первый в страничке А4. Это канал. Так что давайте-ка скачивайте. Ой, не скачивайте, а заходите по ссылке в описании. Это они друг друга убивают? А, это поршень. Отец, это война какая-то. Вот, да, и поршень. Сражайся сам. Так. Меня поршень защищает. Как он пролез? Ай. На себе. Так, камень, я думаю, сюда поставить. Они поршень сломали. На себе, на. ТНТшка. Я не знаю, ну где, что ты? В смысле? Ай, капец. Спасите! Так меня запали. Капец. Ой, спасибо. Вы видали? Как-то много вообще. Ой, капец. Так вот. И вот такая вот маленькая комнатка будет. Вот такая вот. Капец, ПНТшка. Так, они, да, есть. Вот сюда поставлю. Они смогут расти? Нет. Они больше сломали. Так, я сколько убил? 49. Просто поршень.
ТНТшка. Все, хорошая защита. Все. Ха-ха. Так, блин. Вот так вот. Вот так вот. Все. Вот здесь я буду защищаться. Если они даже пробьют, то... Голем, блин. Ну все. А, меня пушит. Ну ладно. Ой, дебил. Смотри. Ой, ёлки-палки. Нате! На! Ой, капец. Капец, что там творилось? Там карась может уже. Вообще угарно, что там творилось? Ой-ой-ой. Там вообще с ума можно сойти. Там вообще угарно было. Так, ну я буду за эти мечики. Это будет последний бой. Хия! Я ниндзя! Я ниндзя хрена. Я даже ходить не могу. А, нет, могу. Ну что, тебе фига. Я акробат, я на шпагат сел. Я. Ой, ну. Ай. Ой, ёлки-палки. Ёлки-палки. Там что, дискотека века творилась? Капец. Ай, мне больно. Хватит. Сейчас он приземлится вот так вот. Фига! Ти-ти. Я какой-то реально ниндзя. Yes. Кондосы. Ай-яй-яй, мне больно же. Фига! Фига! Ай! На тебе! В смысле? Все, вот теперь все. На! Ну ладно, друзья, на этом, мне кажется, мы будем заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!